75-летию Великой Победы. Поющий батальон. Никто не забыт, ничто не забыто. Смотрите на телеканале «Брянская губерния». Слушайте на волне 3.2 радио. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белые журавли. Взять военную песню и переделать ее на свой лад и как-то показать ее, как мы ее видим, оказалось очень сложно. Мы перебрали несколько вариантов и в итоге вот остановились именно на песне «Журавли». Но когда ты сейчас в студии вживую исполняешь песню перед камерами, вот в программе, это вообще другие эмоции, конечно, зашкаливают эмоции, я бы сказала. К 75-летию Великой Победы. Поющий батальон. Никто не забыт, ничто не забыто. Смотрите на телеканале «Брянская губерния». Слушайте на волне 3.2 радио.